Ты уже посмотрел? А я даже не подержал. Я просто... Ты с какой стороны встанешь? Вот так. Привет, друзья, с вами Артем, меня зовут Привет, друзья, с вами Трибуш ТВ, меня зовут Артем, меня зовут Константин. Сегодня будем снимать розыгрыш при помощи этой штучки. Да. А в комментариях к ролику можете писать о том, какая, по вашему мнению, девушка оказалась самой А это красивой. мы в следующем ролике написать, давай? Следующий ролик. А куда Лена здесь стоит? Меня зовут Константин, и сегодня мы снимем розыгрыш при помощи этой штучки. Или хочешь, я скажу при помощи этой штучки? Давай я скажу. А ты скажешь про ВКонтакте. А Как в он том поднимет так? А я сделаю пим-пим, да? Давай, да, давай. Просто при помощи этой штучки я такой. Прикольно будет. Давай. Ну откуда? Мы с Ютуба. Какое-то шоу, что Мы с Ютуба, да. да? С Ютуба. Шутки снимаем. И что, вы работаете? Мы здесь, да, мы здесь приветствие записываем обычно. А вы здесь что делаете? Мы гуляем. Это Вот наше у нас место. уже общая фотография есть, да? Это наше место. Мы сейчас опубликуем в ваших соцсетях. Канал Трубиш ТВ. Какой? Трубиш ТВ. Мы просто телевизор не смотрим. А, это в интернете, да. Оно, мне кажется. Ты ВКонтакте, да? Да. Друзья, заходите в нашу группу ВКонтакте. И заходите в нашу группу ВКонтакте и пишите свои идеи. Друзья, пишите свои идеи, может, в комментариях. Друзья, подписывайтесь на нашу группу, заходите в нашу группу ВКонтакте и пишите свои идеи. Вступайте в нашу группу ВКонтакте. Пишите свои идеи, и мы их, возможно, снимем. YouTube, смотрите, YouTube. YouTube, да, туда все ролики закачиваем. Да, вот мы туда и закачиваем. И на какие темы вы снимаете? А вот шутки сегодня такая шутка вот так вот. Чихаем. А где камера вообще? Кто снимает? А вон он сидит. Вы видите там. Но, по-моему, реакция моя была не очень симпатична для вас. Нет, а вы были симпатичны. Да. Мы вообще разместим эту фотографию на YouTube. А вы в нашей группе разместите. А что, Да, ВКонтакте. Вы есть ВКонтакте? мы есть. Так давайте знакомиться. Ну, давайте. Давайте. Я не думаю, сейчас работает вообще. Фишка в том, что у нас в основном смотрят мужчины, 90%. То есть у нас есть шанс. А, короче, так вы уже знакомитесь. Смотрите, симпатичный молодой человек. Это я про себя. Но вы же на работе, мы не можем вас отвлекать. Вы знаете, это работа пока хобби. Вот. Пока хобби, да. Поэтому это бы, конечно, хорошо, если бы такая была работа. Ходите разыгрывать красивых девочек, да? Об этой работе любой мужчина может только мечтать. Уже девочек-то здесь нет вообще. Все в театре смотрят балет. Как тоже нет. Сейчас народ пойдет, наверное, часов в 10. В 10? Да. Ну, мы не будем ждать. Зачем нам ждать 10, если я вас уже ношу? Как вас зовут-то? Ну вы не представьте. Меня зовут Константин. Давай скажу, друзья, вступайте в нашу группу ВКонтакте, а ты скажешь, пишите свои идеи. Там вы можете написать свои идеи для розыгрыша. А мы, возможно, их снимем. Блин, херня. Не, наш сказать, Снимем, не не снимем. надо, возможно, просто Пишите свои идеи для съемок своего розыгрыша. Своего розыгрыша. Пишите идеи для розыгрыша в нашей группе ВКонтакте. Пишите Блин, я хрип. ваши идеи для Пишите идеи для розыгрыша. Пишите ваши идеи для розыгрыша, и мы снимем ваши идеи.
Мы... Пишите. Если у вас есть свои идеи для розыгрыша, пишите туда. Да. Давай еще разок. Что, друзья. Привет, друзья! С вами канал Трубиш ТВ. Давай. А, с этого прям? Перепишем Сначала, да, вступление? конечно. Не потому что чип должен. Да. И потом по ВКонтакте сразу. Вступайте, В нашу, сказать, в нашу группу. вступайте в нашу группу, в нашу группу во ВКонтакте, в нашу группу. Вступайте в нашу группу ВКонтакте, да? Оп! Не курите. Даже не смешно и страшно. Не курите. Ребята, пишите в комментариях, какая, по вашему мнению, девушка самая прикольная. А мы об этом ей расскажем, ведь у нас есть ее контакты. Нет, давай скажем. Нормально, по-моему. Посмотрим. Да. Ля-ля-ля. Ля-ля-ля.